Ну вот, смотри, дальше что делаем. Обкладываем арку, да? Ну, прикладываешь, кладешь вот сюда вот уровень, подставляешь кирпич ровненько под этот уровень, с той стороны обрисовываешь его, потом с этой стороны, ну и подгоняешь, ходишь туда-сюда, пилишь на станке. Вот это вот подпиливаешь, вот. Потом, когда уже все положил, карандашиком проводишь вот здесь вот линию аккуратно, примерно рисуешь линию, которую завтра болгаркой, вот здесь вот, болгаркой завтра по-живому прям срезаешь, так, чтобы было красиво, ну, ровное, то есть шов был ровненький, вот. Ну и дальше потом все закладываешь кирпичом, вот ряд положил, еще будет один ряд, вот. Здесь уже пойдет задняя стенка, ну, основа будет труба лежать. Ну, короче, вот осталось два рядка черных, вот это вот черный кирпич, из него два рядка с выпусками сюда и залить зеркало сегодня. Вот. Остальное уже потом, завтра, послезавтра.